Сейчас покажу, как это будет. Вот он. Шов тоже чистенький. Никакой грязи нету. Давным-давно такой грязный был. Сейчас все люди грязью чистят, но это тоже невыгодно, потому что скоро много будет чистеньких. Ну, там будем сейчас. Вот, друзья, керамогранит 20×90. Модель Италия. Вот, толщина 6 мм. На ламинат похож. Вот он. Очень красиво. Как будто ламинат.